стратегии производства работ по снятию Чернобыльской атомной электростанции с эксплуатации предусматривает демонтаж зданий и оборудования, начиная со слабо загрязненного металла и оборудования и заканчивая более загрязненным. После демонтажа и необходимой дезактивации материалы для предполагаемого использования должны пройти процедуру снятия с регулирующего контроля. Для измерений удельной активности радионуклидов наиболее оптимальными являются спектрометрические методы, так как именно программное обеспечение спектрометрических установок позволяет оптимизировать параметры измерений и автоматизировать вычисления. В 2011 году в рамках программы «Инструмент сотрудничества в сфере ядерной безопасности» на Чернобыльской атомной электростанции были начаты работы по созданию установки по освобождению материалов от регулирующего контроля, финансируемой за счет Европейского Союза. Общей целью проекта является повышение уровня безопасности и рентабельности обращения со всеми видами радиоактивных материалов в Украине, проведение всевозможных мероприятий для сокращения количества отходов и выполнения долгосрочных задач по окончательному безопасному захоронению. 23 октября на промплощадке ГСП-ЧС начались приемочные испытания уже смонтированной и готовой к эксплуатации установки по освобождению материалов от регулирующего контроля на ЧАЭС. Вот это те контейнеры, в которых производятся измерения, которые, в принципе, работают с этой установкой. Обращаю внимание, 3 полосы, 25, 50, 75, 100% заполнения. Вот здесь условно можно сказать, что в районе 50% контейнер заполнен, где-то есть не доходит, где-то доходит, но когда он будет поставлен на платформу установки, там в автоматическом режиме лазером происходит сканирование, и он указывает процентное четкое заполнение контейнера. Ну, понятно, необходимо вес, степень заполнения, все, пересчет по активности и дальше. В испытаниях принимали участие представители Чернобыльской атомной электростанции, чья производственная деятельность напрямую связана с радиационным контролем, демонтажом оборудования, обращением с радиоактивными материалами и охраной труда на производстве. Представители Государственной инспекции ядерного регулирования Украины и ГНТЦ ЯРБ контролируют все тестовые испытания установки. У нас часть металла загружена в контейнер с 50% заполнением. У нас будут разные тесты, которые по разной степени заполнения. Если вот это все загрузить в этот контейнер, будет 100% заполнение. То есть вот еще столько добавить, ну или подобрать, сколько надо положить. А вот это как раз та часть, которая получается крупногабарит. В контейнер поместить невозможно. Ну, это как пример, это не значит, что мы только такие будем делать. Ее, в принципе, можно, конечно, порезать, но для проведения теста мы выбрали вот такую штуку, которую там определенным образом установим, и будем демонстрировать работоспособность нашего оборудования. Особую заинтересованность в тестировании первой и пока единственной на территории Украины установки по освобождению материалов от регулирующего контроля проявили технические специалисты атомных электростанций Украины и дирекции НАЭК «Энергоатом». Опыт Чернобыльской АЭС в сфере освобождения радиоактивных материалов от регулирующего контроля имеет важное значение для предприятий атомной отрасли Украины, так как в ближайшей перспективе НАЭК «Энергоатом» планирует создавать подобные установки на своих площадках. Стационарная система гамма-спектрометрического контроля ФРМ-03 на базе детекторов из особо чистого германия – это основа технологического оборудования установки по освобождению материалов от регулирующего контроля. С ее помощью проводятся операции по определению удельной активности материала, суммарной активности содержания измеряемого контейнера и ведется определение минимальной детектированной активности. Работа установки полностью автоматическая. Все процессы ведутся дистанционно, без участия человека. Во время измерений происходит автоматическая транспортировка измеряемого контейнера, определение его веса, а также оперативное ведение журнала учета данных и электронного протокола измерений. Промышленная мощность данной установки – 10 тонн в сутки. Установка по освобождению материалов от регулирующего контроля – последний этап процесса обращения с радиоактивными материалами. Данная установка выдает точные данные количественного и качественного состава измеряемых материалов.
что в свою очередь служит обоснованием для освобождения материалов от регулирующего контроля и возвращения их в народохозяйственное использование. В первый день испытаний выполнено 5 тестов, включенных в общую утвержденную программу. После окончания всех тестовых испытаний будет подписан итоговый протокол.